Добрый вечер, уважаемые мои пользователи моего канала. Я прокашлялся. Друг налил некачественное пиво. Как-то так получилось. Вот. Что я вам хочу сказать? На этом канале вы можете, я буду выкладывать, и вы можете переходить по разным ссылкам, которые реально можно заработать какие-то деньги без черных списков в сайте. Этот бокал пива, который уже выпит вот так вот. Все видят? Точно все видят? Я спрашиваю, все видят? Все. Я понял уже все. Вот этот бокал пива выпит за сайт. Видео, под которым появится после моей презентации. Презентации там вообще нету, блядь. То есть вы нажимаете, кликаете и получаете. Как вы потом будете выводить это все дело на свои каналы, это ваша проблема. Но предоставляю вам возможность заработать как на определенном сайте, как и на моем сайте. Вот пиво это выпитое вот до сюда, оно еще не до конца выпитое. Сейчас я его выпью до сюда, и ваши успехи взлетят до небес.